конечно же, смажу. Честная ведьминская. Смажу. А им больно не будет? О, а тебе что, не все равно? У тебя ведь нет сердца. У тебя нет сердца. Тебе все равно. Понял. У меня нет сердца. Мне все равно. Вперед! Выполнять приказ! Элит, вставай! Уже утро! По-моему, это лесное пугало. Да, не пугало. Да, железный дровосек. Я Лили, а это мой пес, Татошка. А я Страшила, соломенное чучело. Чучело? Да. Девчонка? Да. Вот вам, получайте. Что это с ним? Ой, по-моему, он заржавел. Наверное, его давно не смазывали. Эли, оживи его, пожалуйста, как ты оживила меня. Давай его смажем. Вот еще. Он же почему-то хотел нас убить. Идем отсюда. Постойте. Смажьте меня, пожалуйста, маслом. Иначе я заржавею здесь в лесу после первого же дождя. Хорошо. Мы смажем тебя. Только обещай, что не причинишь нам вреда. Клянусь своим топором. Мы тебя смажем. Вот как хорошо. Спасибо вам. Спасибо. Вы спасли мне жизнь. Вот только я этого не заслужил. Железный, а какой чувствительный. Ну что вы? Что вы? У меня совсем нет сердца. По-моему, вы на себя наговариваете. Так сказала злая ведьма Бастинда, которая меня послала вас убить. Злая Бастинда! Сестра Генгема, на которую свалился мой домик. Волшебные душеньки! Так ты могущественная фея! Нет! Я всего лишь девочка из Канзаса. Мы идем по своему двору, чтобы великий волшебный Гудвин исполнил наши заветные желания. А мне великий Гудвин подарит мозги! Я стану самым умным! Это мое самое заветное желание. Ну что ж, а мое заветное желание — это иметь сердце. Пойдем с нами. Пойдем. С радостью. Я буду защищать вас в пути. Если ты из железа сделан ты, то держись подальше от воды. И никогда ты не смей лететь, иначе можешь заржаветь. Пусть не ладно запору, отрубил я лапу комару. И так ревел, и так ревел, что весь навеки заржавел. Как вы догадались, что я трус? За
виноват лежит в твоих поступках. Удивительно, как я не стараюсь это скрыть, ничего у меня не получается. Ах ты посмел ударить бедного, обитого соломой страшилу. Так он обид соломой, да? Тогда я понимаю, почему он такой мягонький и лёг. Форма материи не всегда соответствует ее содержанию. А умный там. Простите, пожалуйста, за то, что я вас толкнул. Это только от страха. Простите. Скажите, пожалуйста, вот это тоже набит соломой? Нет, это железный дровосек. Он сделан из железа. Вот почему я чуть не сломал от него стойку. Извините, простите, виноват. Больше не повторюсь. А вас как зовут, милая девочка? Элли. Очень приятно, Лев. Ты такой огромный, сильный зверь. Ну что же ты так трусишь, а? Не знаю. Наверное, таким уродился. Конечно, все считают меня храбрым, ведь лев – царь зверей. Тогда я рычу. Вот. Все и люди, и звери, все убегают с моей дороги. И никто даже не догадывается о том, что на самом деле я сам всех боюсь. Свирепая моя, это только маска, потуснее, чем я, нету даже в сказках. Я с цветочками дружу, с птичками играю, то страхами стражу, то страхами стражу, просто убираю. Просто купи промахнул. За трусость меня даже выгнали из шутки. Мне так стыдно, так стыдно. Я знаю, кто тебе вернет храбрость. Кто? Великий волшебник Булдвин, с которого мы идем в Изумрудный город. Да знаю, я про вас все знаю. Я давно за вами слежу. Вы ищете мозги, сердце. Это у меня все есть. Только я никогда не видел этого. А вот мне бы капельку храбрости, вот самую маленькую капельку храбрости, это моя заветная мечта. Пойдем с нами. С удовольствием пошел бы, но не могу. Ну да почему? Ну сколько можно мне снять? Я пойду. Послушай, Лев, должно быть другие звери, еще трусливее тебя. Если бояться одного твоего рёва, а? Правда? Вы действительно так думаете? Да! Да? Мы все так думаем. Ну, в таком случае, конечно, я иду с вами. Будь, друзья! Хотел бы быть полезным, но только не хватает сердечной теплоты. Но только не хватает сердечной теплоты. Друзья, как жарко! Очень жарко, ужасно. Мы с вами хотим пить. Очень хорошо. А я никогда не хочу ни есть, ни пить, потому что я сделан из соломы. Но, друзья, давайте возьмем вот эту тыкву, вынем из нее семечки и наберем туда воды для Элли и Льва. Какой ты все-таки умный, Машина. Да, посмотри, может быть, у тебя в голове завелись мозги? Нет, там по-прежнему солома. Соломою своею я думать не умею. Хотел бы попросить я у Гудвина этого самого ума. Хотел бы попросить.
ты грустный, голодный, не прямой. Дождя нет? Дождя нет. Так, ну, кажется, пришла пора насладиться видом моих поверженных врагов. А ну-ка, насладимся видом. Так, так, так. Что-то я ничего не вижу. Ничего не вижу, ничего не вижу. А? А, ну, конечно, конечно, я не тем глазом смотрю. О, вот теперь вижу. Ну, а где они? Где мои враги? А? Железный дровосек? Изменник! Я напущу на тебя ржавчину! И сдам тебя в металлолом! Эту противную девчонку не брошу я в холодный сырой подвал, и злые голодные крысы сглажат ее нежные косточки. А это соломенные... Нет? Нет? Ах, да-да-да-да, конечно, нет, ведь я забыла, что у девчонки на ногах серебряные башмачки. Она заколдовала моего дровосека, вот почему не сработала. Мое железное оружие, да, она могущественная фея. Что же мне делать? Что делать? Думай, Бастинда, думай! Я, кажется, знаю. Вот. Эй! Волшебная печевка! Победить мне помоги! У противной, у девчонки башмачок с ноги сорви! Башмачок с ноги сорви! Попрочивала! Ореги-ореги! Пожилой дамой, я сейчас второй башмак у тебя с ноги сорву, а потом, будь уверена, я отомщу тебе за мою сестру Гингеву. Не смей трогать Элли, ведьма! Что? А ну пошел вон, железный болван! Но я разорву тебя на части. Кто тебя боится, кошка драная? А тебя я сейчас зажгу на костре. Я всех, всех уничтожу! Вот уже ведьма, получай! Ой, что ты наделала, Кавка, девчонка? У меня же аллергия на воду! Я 500 лет не умывалась, 500 лет пальцем не прикасалась к воде, потому что мне была предсказана смерть от воды. И вот теперь я таю! Таю! Смотрите! Она испарилась! Исчезла! Ты в самом деле могущественная фея. Ты спасла нашу волшебную страну уже от пуслых волшебниц. Ура! Что ты нашел? Нашел сумку какую-то. Друзья, смотрите! Это же те самые зеленые очки,
которой говорила Верина. Теперь пусть в изумрудной